От хорошей пресс-службы зачастую зависит общественное мнение об организации. Отсюда большая ответственность в работе. Сегодня многие пресс-секретари сами признаются. Нюансов, которые они еще не знают, немало. А кто, как не журналист, может рассказать им обо всех подводных камнях? Это понимают и пресс-секретари с большим стажем. Уже не первый год работая пресс-секретарем, я хочу сказать о том, что эти семинары очень полезны. Они уже проводятся второй год. Несмотря на необходимость в друг друге, между пишущими братьями и госслужащими все-таки есть какое-то противостояние, говорит почетный журналист Галина Воробьева. На то и есть причины. Сегодня перечислили претензии сотрудников госорганов к представителям средств массовой информации. Камнем преткновения становится нацеленность журналистов на, как говорится, жареные темы и сенсации, искажение фактов, выдергивание слов из контекста. Тот государственный заказ, который должны средства массовой информации выполнять, он не всегда выполняется результативно. И диалога между СМИ и между властью зачастую не бывает, потому что есть какое-то противостояние между этими двумя структурами. И не только потому, что как бы, представители чиновнической структуры, бюрократической структуры органов власти как бы с недоверием и с недоброжелательностью относятся к СМИ учились пресс-секретари играючи. Разделившись на группы, они составляли пресс-релизы и многое другое. Всем приглашенным раздали книжки, в которых рассказывается о международных стандартах работы пресс-служб, государственных органов. Им еще много, что нужно узнать. Но как бы то ни было, самое главное здесь практика, считают организаторы. И, возможно, уже в скором времени журналисты и сотрудники государственных органов будут находить общий язык гораздо быстрее. Жена Радулатова, Ирлан Калиев, Аппарат. Не запустила уже.